Вручили жизнь и сразу сообщили. Инструкции нет. Учиться будешь сам, есть некий мир, и ты в нем сумасшедший, и вечно будешь слышать голоса. Они кричат и криком душат мысли, пульсируют под кожей в струнах вен, и где-то в них твой личный сиплый голос не более, чем жалкий муравей. Вручили жизнь, сказали, разберешься. Пойдешь вслепую, в полной темноте, пойдешь один. В ладони стиснув время, оно твой яд и твой иммунитет. Решай, как пить. Ты можешь сразу залпом или как чай, боясь обжечь язык. Но счастье в том, что выпить все до капли, при этом не таращась на часы. Вручили жизнь, велели не бояться, не трепетать, как будто взял взаймы, идти вперед. Не в страхе перед грязью, но в страхе эти пятна не отмыть. Учись дышать без жалких оправданий, без привязи к машинам и домам. Вручили жизнь, а в спину прошептали. Смотри, дурак, смотри, не поломай. Стихотворение Дикона.